А ты знал, что у пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, было любимое животное? Ее звали Касва. Это была верблюдица, которая сопровождала его в самых важных моментах жизни. На ней он переселился из Мекки в Медину. Именно Касва остановилась на месте, где позже была построена мечеть пророка. На ней он въехал в Мекку в день ее освобождения. На ней он совершил свое прощальное паломничество. Она была быстрой, выносливой и умной. Она не подчинялась никому, кроме него. Но когда пророка, да благословит его Аллах и приветствует, не стало, Касва перестала есть, ослабла и вскоре пала, словно ее сердце больше не могло биться без своего хозяина. Она прожила свою жизнь рядом с ним, и после него уже не смогла жить.